Ой, это с другого канала, извините. Привет всем, меня зовут Дарина. И это мое первое видео, но все равно я просто не буду тратить на ненужные вещи свое первое видео. И я решила снять, видосик о том, реакцию на видео Боб потерялся в лесу. Если вы больше хотите реакции, вы посмотрели это видео и хотите больше реакций, пишите об этом в комментариях и ставьте лайки. А мы начинаем. Так. Знакомьтесь, это Боб, и он всегда хотел стать бойскаутом. Конечно, по нему прям видно, что он хочет стать бойскаутом. К сожалению, у Боба совсем нет времени на изучение всех тонкостей. Сочувствую. Поэтому мы просто бросим его в самом центре леса, где полно хищников. Кстати, это отсылка к Гамблу. Это удивительный мир Гамбола. Смотрела вот Гамбола и все монстры к одной из серий. Отсылка. Без подручных средств. Кстати, я перед этим смотрела, и тут прям кишит это видео отсылками. Сейчас увидите. Итак, для начала тебе нужно выбраться из леса. Для того, чтобы не заблудиться, ты можешь все время идти на север. Определить направление ты можешь по звуку. Тебе туда. Ага. Конечно. Так он и поведется. Точно, что лузер. Пожизненный. Или просто спроси кого-нибудь дорогу. И у кого он спросит? Хотя не, я знаю. Впереди. Посмотрите просто дальше видео, и вы увидите. Тан-тан-тан! Конечно же, это у нас Наклз. Боб, ты находишься в лесу уже несколько часов. Кстати, вторая отсылка была только что. Ну, вы сами понимаете. А вообще третья. Тебе следовало бы подкрепиться. Хорошо, что Кстати, вот кто не увидел, это Боб, Боб со шрамом, просто кишит различными Красная шапочка. вкусняшками. Приятного аппетита, Боб. Шо? Не, ну реально. Вы это слышали? Акуна Матата. То есть он умеет говорить и без слухового аппарата. И не спрашивайте. Просто не спрашивайте. Если тебе не нравятся насекомые, можешь поискать лесные ягоды. Давай, ищи. Извини, Боб. Наверное, стоило тебе сразу предупредить, что некоторые из них могут быть ядовиты. Увидели ту огромную ягоду? Например, вороньий глаз. Если съесть их достаточно много, то у тебя начнется тошнота, а твое сердце замедлится до 40 ударов в минуту. Ага. Типа знаем. Так страшно. Просто запей их водичкой. Помни, перед тем, как пить эту воду, нужно понять, насколько она безопасная. Боже мой. Посмотри, пьют ли ее животные. Это ужасно. Думаешь, ничего хуже с тобой уже случиться не может? Тогда тебя не напугает то, что на твои стоны сбежалась стая волков. Не переживай, Боб. В Да мире уж. зверей такие вопросы решаются просто. Начинай кричать, прыгай на месте или притворись, что ты Маугли. Конечно. Похоже... Не, ну это сказка, но... Да, она основана на реальных событиях. Но... Но все-таки... Чё? Ты только сильнее разозлил санитаров леса. Так что, видимо, это наша последняя встреча, Боб. Бедняжка. Рукалец.
Кстати, посмотрите, на какой он телефон снимает, короче. Вот. Шикарно просто. Хотите продолжение? Ставь Знаете, мне кажется, что это волки более бедные, чем Боб в этой серии, по крайней мере. лайки, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. А на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем до встречи, пока.